Приготовим простой и вкусный супчик. Почистили налысо картошечку, морковочку и лучок. Берем мясо, кости, там все такое. Заливаем водичку. Закидываем мяско, кости, все такое. Лучочек целиком. Морковочка. Доливаем водичку полностью. Сначала варим на среднем огне, потом закипает, ставим маленький огонь. Пенку убираем. 1,5-2 часа поварили, лук тоже убрали. Кладем картошечку. Томатную пасту с ними подружили. Соль, специи, все по вкусу. Варим до готовности картошечки. И смотрите, что получаем. Жми лайк, если супчик любишь.